Если стейкхолдеры э, видят, что банк способен реагировать на вызовы, или, например, Центральный банк тоже как банк способен реагировать на вызовы, то пусть он действует э, жестко, э, нетрадиционно и так далее, к этому банку будет доверие, потому что этот банк держит твои деньги, и, значит, у твоих денег есть шанс сохраниться или даже приумножиться. Теперь если говорить о том, что, может, ну, как бы, что можно сделать с этой ситуацией. Ну, мне кажется, что Украина оказалась ну, в очень неординарной ситуации, несмотря на то, что некоторые элементы переживаемых кризисов у нас в наличии. Возможно, неординарность еще и в том, что этих похожих моделей кризиса в Украине много. Это и кризис самих банков, как бизнеса, невзирая на то, что это плохой бизнес, там, или такой, как он мог быть в этой стране в предыдущие годы. Это кризис украинской государственности, который на сегодняшний день остается открытым как вопрос будущего. Это кризис институтов государственных, многие из которых создаются с нуля или должны с колес перестраиваться. Ну, например, как это делает сейчас Национальный банк. Это еще и кризис вот этого внешнего ну, войны который для банковской сферы невзирая на то, что это там, неустойчивость бизнеса, неустойчивость политическая и так далее. На рынке не пускают, никто, никто не хочет сотрудничать, торговые рынки закрываются, значит падают в прибыли или дефицит валюты. Это в то же время еще и кризис глобальной неопределенности. В общем-то мы не можем сегодня быть точно уверенными, что против Украины не будут финансовые атаки применяться или какие-то другие ну, такие очень серьезные а, агрессии. А если сравнивать то, как мы можем как страна реагировать на кризис с другими странами, вот тут упоминали коллеги о кризисе восьмого года, но я бы сказала, что кризис четырнадцатого года, связанный с, с, украинской этой агрессией, он тоже дал э, новые модели антикризисной политики на финансовых рынках. Если говорить о восьмом годе, то э, ну, глобально -то выделяют э, так называемую банковскую революцию, когда э, центральные банки становились э, становились главными в определении путей нормализации ситуации на рынках, путей восстановления стабильности. Ну, это, это, Противоположность этому называют действия правительства, вот, там, когда они действовали по кексиатрской модели, поддерживали занятость и покупательную способность. И теперь банки выходят на рынки, дают дополнительную ликвидность и на какой-то которые в наиболее сложный момент времени нормализуют ситуацию, восстанавливают э, некое равновесие. Если говорить о 2014 году, то здесь сейчас просто продемонстрировано... -таки, сложно сказать, насколько это будет долго и насколько будут институциализированы эти инструменты. Ну, например, речь идет о том, что на глобальном рынке пытаются обуздать Россию с помощью методов финансового воздействия, с помощью, говорят, что это экономические войны, валютные войны, финансовые спецоперации и так далее. Если Америка может своего специалиста в области следовательной деятельности, переводить э, главным специалистом или заместителем главного специалиста э, в орган, финансового контроля, то это говорит очень о многом, повышается э, на глобальном рынке, повышается э, компоненты безопасности в регулировании финансовых рынков и э, формулировании ответов э, на уровне государственной политики. Если, если коротко говорить об Украине, мне, конечно, очень приятно, что в Центральном банке украинском растет как бы уровень осознания сложностей, в решении которых Национальный банк участвует. Но в то же время я хотела бы сказать, что я вот изучала документы, которые связаны там с... Концентрированная программа развития финансового рынка 2020 года и те программы, которые связаны с реализацией меморандума Международного валютного фонда и правительства Украины. В общем, это большая составляющая, которая связана с регулированием банковского сектора и финансовых рынков. Как бы, это те необходимые меры, которые, конечно же, должны быть сделаны, Но ну, особенно что касается программы МВФ, потому что, как говорится, да. дальше отступать некуда. Но э, я бы назвала вот эти вот э, меры, программы, заявленные программы реформ, такими технократическими инструментами, которые, конечно, соответствуют цели сделать из банков бизнес. Но банки не бизнес. В том, в том значении, в котором они существуют сейчас. Банки — это некие э, структуры, которые могут работать хорошо, если они структуры холдинга, но это же структура олигархических групп, и мы все с вами тут это понимаем. И эти группы — это тоже такие бизнесы, классик-бизнесы, потому что они допускают в э, свои деятельности меры, которые, ну, Легальные, нелегальные, преступные. И вот как бы на грани всего этого. Что хотелось бы, конечно, видеть в программах реформ? Не только технократические части, не только какие-то вещи, которые по умолчанию понимаются, но понимание глубокое того, какая проблема существует. Даже если для этой проблемы сейчас нет решений. То же самое я могла бы сказать и о комплексной программе. Хорошо, что эти все, конечно, цели поставлены, но в это время, когда Украина перезагружается как независимое государство, которое пытается также быть государством, э, ну, такой, как другие страны, например, в Европейском Союзе, то э, у регулятора, даже если он узкоспециальный специально и работает с узким э, с узким сектором, таким специфическим, как финансовый рынок, все же должно демонстрироваться понимание вот этой неординарной ситуации. Хорошо, когда э, глава Национального банка делает интервью, и специалисты могут э, уловить, каким образом Национальный банк будет разруливать ту или иную проблему, которую мы все понимаем, что она важна, но которая не называется. И хорошо, что другие специалисты также дают нам сигналы, как будет вести себя Национальный банк. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы это были документы, которые производит институт, и тогда ведь и шаги, которые могут быть предприняты в этой ситуации, были бы более очевидны. Но если проблема не называется, решения не ищутся. Или если бы проблема называется... Ну, бухгалтерская, аудиторская, и вот так как она формулируется часто в этих документах, то в виде решения точно такие, хотя мы понимаем, что решения более глубокие должны быть предложены. Хотелось бы услышать, как Национальный банк понимает, что такое банковская система наша сегодня, с вот этим всем многообразием различных моделей. И к какой системе мы хотели бы прийти? И тогда, собственно, будет и понятно, в какую сторону движется конкретный руководитель банка, как он себя позиционирует на этом пути, и что вы можете коммуницировать обществу, инвесторам, собственникам, государству, что делает ваш банк. Всем спасибо.